Друзья, я занимаюсь активным спортом. Носочки нужны всегда. Белые, черные. И они классные. Я их уже брала. Ссылочку на Валберес оставлю. Сейчас покажу, какие я еще у них беру. Огромное количество вот таких вот носочков у меня вот с такими надписями. Здесь взяла такие милейшие для лета. Класс. Когда заказываю женские, обязательно беру мужские. Любые праздники, маленький презент. 23 февраля особенно. Там тоже большое количество. Взяла 4 пары. Ссылка на Валберес здесь.